Здравствуйте, друзья. Значит, по установке камина. Теплодаровский камин. Вот, сперва сделал постамент, плиткой выложил, затем его установил. И уже рассчитывал, как трубы подогнать, какие закупал. После первой трубы приемной отсюда с камина и ставите задвижку. Вот такой вот. Ну, у меня здесь колено, у кого прямой будет, у меня колено. И вот проходка. Проходка между этажами. Вот пришлось варить такое колечко с пластинами, которые крепятся на втором этаже к полу. Потому что вес трубы большой, все это будет давить. То есть нужны поддерживающие крепления. Сейчас вот в данный момент труба не давит ничего, она вот держится на этом кольце. И на сам камин не давит. Не будет нагрузки, не будет движения какого-то между стыками. То есть полностью монтаж нельзя производить без поддерживающих приспособлений. Есть магазинные, есть вот, по мощности, там, по давлению. Вот, все это надо учитывать. И по возможности обязательно делать. Ну и проходка межэтажная, я же говорю, вот, должна быть обязательно тоже крепление, чтобы уменьшить нагрузку на камин. Если будут вопросы, пишите. Камин очень теплый, натапливает помещение. Буквально через час вот уже спокойно вот в свитере работаю. На улице минус 15. Устанавливают профиля сейчас под гипсокартон. Все. Пишите.